На железнодорожных пунктах пропуска в зоне АТО за год проверили более 600 тысяч вагонов. Об этом Донецкому институту информации сообщили в СБУ. Всего на железной дороге действуют 4 КПП. Два в Волновахе и Переездной закрыты из-за отсутствия гарантий безопасности. С помощью вот такого, скажем, контроля сохраняются экономические связи. Вокруг этого много спекуляций, потому что пытаются сказать, что это спонсирование терроризма, так как, естественно, что предприятия, зарегистрированные на неподконтрольной территории, естественно, формально, либо неформально они вынуждены координировать свою деятельность с, скажем так, администрацией местной, с организациями ДНР. ЛНР, которые поддержаны и созданы Российской Федерацией фактически оккупационными организациями, как-то с ними договариваться, естественно. С другой стороны, речь идет о крупных предприятиях, которые, скажем, градообразующие. И если они, скажем, резко закроются на той территории, это ухудшит значительно социально-экономическую ситуацию. Тут тоже есть два подхода. Некоторые люди говорят, что это возложит дополнительное бремя на оккупационную администрацию, а другие люди говорят, что э, вследствие таких событий многие люди останутся без работы, у них просто не останется выхода, как э, искать себе заработок в вооруженных формированиях. Напомним, ранее в Донецком институте информации сообщили, что в 2015 году Донецкая железная дорога отгрузила почти 16 миллионов тонн угля, добытого на неподконтрольной территории.